Смарт-часы, которые имеют защиту класса MIL STD810G и водонепроницаемость 5 атмосфер. Ко всему этому они отлично выглядят, имеют прочные материалы, качественную сборку, цветной HD-дисплей, могут измерять пульс в автоматическом режиме, мониторят сон и измеряют SPO2, а также могут прожить до 14 суток без подзарядки. В рекламе можно прочесть еще много чего интересного, но как же на самом деле дела обстоят у смарт-часов под названием Z-Blade Arias 2, я сейчас вам расскажу. И, разумеется, вы знаете, кого они копировали. К слову, у Amazfit Arias так на Global, как я знаю, не вышел, хотя обзор на них у меня на канале. Всем привет, вы на канале Пользы.нет, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. И сегодня, вопреки всему, несмотря ни на что, Arias 2 от компании Z-Blaze были куплены мной на распродаже, там, по-моему, в 1800 рублей или 2200. По той причине, что меня постоянно спрашивают по поводу этих часов. У этого бренда их море, они все, по большому счету, являются третьим эшелоном в часах, с одной стороны. С другой стороны, учитывая их стоимость, почему не купить, почему не рассказать? Вот, допустим, здесь у нас обещают, разумеется, оповещение, разумеется, отслеживание тренировок, пульса и сна. Все как у всех, но напоминаю, что по мне всегда лучше сначала купить какой-нибудь браслет. Huawei Band 7, допустим. Смотрим, что здесь есть. Здесь есть безель, разумеется, его никак не повернуть. Выглядит это все не дико убого. Убого выглядят кнопки. Убого, что запах лютой химии, убогий ремешок, он неприятный, хотя внешне он выглядит лучше, чем, допустим, тот же ремешок у Amazfit Band. Но у Amazfit Band он выглядел плохо, но тактильно он был приятный. Здесь это дело неприятное. Классическая застежка с двумя пинами для зарядки. И нет, они держать ничего не будут. Хорошо, что если они вообще сами будут держаться. По поводу двух великих и ужасных кусков ремешка. Эти ремешки можно менять, вот так они скручиваются. Смысл особо менять не вижу, потому что, наверное, ремешок выйдет вам в половину стоимости самих часов. Плюс-минус 22 миллиметра ремешок, но вы его не закрепите, потому что здесь надо закручивать все это дело. Они раскошелились и решили запихать сюда документацию. Качество бумаги, разумеется, ужасное с одной стороны, но интересует нас не это. Здесь есть русский язык, за что им огромный плюс. И, в принципе, единственное, что я могу еще сделать, это взвесить это дело. Они легкие, никаких претензий у меня к ним не будет по этому поводу. 45 граммов, а яблочные часы весят 66 граммов. Вот и все. Смотрим! 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 6 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Условия конкурсов, которых под конец месяца иногда много, в описании, разумеется. И не забудьте подписаться на телеграм-канал взаимопомощи, скидок и мой личный телеграм-канал, где скидываю фотографии того, что я тестирую и делюсь впечатлениями. Потому что все это не всегда попадает в обзор. Скажем так, не все мысли важны, не все мысли нужны. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме, перейдем же к часам. Поставляются данные часы в черной, цвета хаки и синей расцветки. Дизайн устройства с уклоном в спорт, и из-за габаритов они выглядят как смарт-часы для детей. Они довольно компактные и легкие. Безель выполнен из цинкового сплава, корпус из пластика, а кнопки из нержавеющей стали. Качество материалов хорошее, они довольно прочные. Ремешок не быстросъемный, выполнен из TPU. Он топорный, но при носке дискомфорта не доставляет. Спать в Arias 2 в целом комфортно. На корпусе расположили два контакта для зарядки, микрофона и динамика нет, что неудивительно за эту стоимость. Далее есть датчики мониторинга здоровья. Сразу пройдемся по мониторингу, так как чего-то невероятного в них нет. Пульс измеряется как в ручном, так и в автоматическом режиме. SPO2 кислород измеряется только вручную. Далее есть мониторинг сна с записями фаз сна и ненужное измерение артериального давления, которому, разумеется, не стоит верить. Ненужное, потому что показатели, как вы понимаете, не точны, с потолка ориентироваться на них нельзя. Пульс у воздуха, как и кислород в крови, не считывают. На руке показатели пульса при правильно надетых часах довольно точные. Но часто проскакивают неправильные показания сердцебиения и SPO2. Я бы даже сказал постоянно. Ко всему нужно сильно затягивать ремешок, чтобы датчики начали измерения. Сон мониторят, не скажу, что идеально, но хорошо относительно. Далее есть две физические кнопки, которые имеют обозначение на безеле. Нажимаются они плавно, спокойно. Верхняя кнопка выполняет функцию включения и выключения экрана, а также возврат. Нижняя предназначена для перехода к тренировкам. Переназначить команды нельзя. Летим дальше. Оснащены смарт-часы IPS-дисплеем на 1,5
6,9 дюйма с разрешением 240 на 240 пикселей. Из-за маленького размера экрана качество картинки неплохое. Скроллинг не совсем плавный, но перемещаться по интерфейсу часов удобно. Яркость пятиступенчатая, автояркости, Always on Display и так далее данная модель не поддерживает. Если говорить о том, как экран Arias 2 показал себя при прямом попадании света на экран, то скажу, что лично мне не всегда хватало яркости. Время до отключения экрана максимум 30 секунд, что стандартно. Интерфейс доступен на русском языке, шрифт, как и перевод, вообще расстраивает. Экран имеет небольшие рамки, которые замаскировали секундной разметкой. Поднятие запястья для активации экрана срабатывает приблизительно через секунду. Далее с главного экрана по свайпам сверху вниз это панель быстрого доступа, в которой есть все необходимое. Снизу вверх это стандартное уведомление. Свайп справа налево виджеты, а меню открывается свайпом слева направо. Меню небольшое, в нем есть измерение пульса, SPO2, мониторинг сна, шаги, удаленная фотосъемка, которая работает только в официальном приложении. Это фейл. Музыкальный плеер для переключения треков, воспроизведенных на смартфоне, так как встроенной памяти на часах нет и загрузить что-либо на них не получится. Далее есть погода, простенькие игры, женское здоровье, секундомер и таймер. В фоне может работать только таймер, что уже неплохо. Есть режим кинотеатр, будильник, который можно включить через часы, но заводить его нужно через приложение. И так далее. Летим дальше. Z-Blade Arias 2 имеют чип Realtek 8762, Bluetooth версии 5.0. Есть мнение, что эта версия Bluetooth более стабильна, чем новые версии. Исходя из тестирования, могу сказать, что связь со смартфоном они держат стабильно, без обрывов. Хотя 5.3 тоже. Подключить наушники или нагрудный датчик, разумеется, к часам нельзя за эти деньги. К Wi-Fi часы тоже не подключаются. Спортивных режимов на борту немного, но отслеживание плавания на борту. Встроенного GPS нет, так что во время пробежек нужно будет брать с собой смартфон, если вам будет интересно, сколько вы пробежали. Загружать маршрут тренировок на часы возможности нет, а пользоваться плеером во время тренировки можно. Но настроек для тренировок по минимуму. Напоминалки можно включить в приложении. Доступно напоминание о малоподвижности и необходимости попить воды. Звонить с часов, разумеется, нельзя. Входящий вызов можно только сбросить или включить беззвучный режим. Заготовок на звонки или уведомления для ответа нет. Вибромоторчик не слабенький, но разбудить лично меня он не смог. Настроить силу вибрации нельзя, только отключить. Уведомления приходят практически моментально, смайлики не отображаются, как и иконки приложений. Уведомления можно посмотреть и удалить. Далее, емкость аккумулятора отличная, 260 мАч, полный цикл зарядки занимает 2 часа, что стандартно. Время автономной работы в интенсивном сценарии использования 6-7 суток, чего, как по мне, достаточно. Z-Blade Arias 2 имеют класс прочности MIL STD 810G и водонепроницаемость 5 атмосфер. Как вы понимаете, они устойчивы к падениям, к погружению в воду и так далее. Я не стал их просто топить, я сразу запихал их с водой в морозильную камеру и оставил их там до того момента, как жидкость полностью не стала льдом. После чего достал их, начал проверять работоспособность устройства, и на удивление, они полностью рабочие. Хоть и потупливали, пока отогревались. Так что купаться, плавать и так далее с данной моделью можно. Но сам производитель заявляет, что длительное воздействие данных факторов может привести к повреждению часов, что неудивительно. Z-Blade Arias 2 работают в паре с приложением DaFit. На главном экране в приложении мы имеем 3 вкладки. На первой вкладке отображается весь мониторинг вашего здоровья, вторая вкладка настройка устройства и последняя это профиль. На главной странице с часами мы имеем заряд аккумулятора не в процентах, магазин с циферблатами, их там достаточно, ко всему любую фотографию на заставку поставить можно. Помимо перечисленного выше также есть возможность настроить будильник, перейти к удаленной съемке и стандартным настройкам устройства. Обновить прошивку в приложении можно, но мне с момента покупки обновления еще не приходили. Я их приобрел, в принципе, довольно давно. Так что считайте, обновлений не будет. Минусы: нет динамика, нет возможности настроить силу вибрации, плохой шрифт, плохой перевод, нет заготовок для быстрого ответа на уведомления или звонки. Остальные минусы, как по мне, уже будут в сравнении с дорогими устройствами носимыми, так что перечислять их не вижу смысла. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Если промокоды, посмотрите в моем телеграм-канале, также по ссылке в прикрепленном комментарии. Вдруг на момент вашего просмотра появятся скидки, я туда обязательно скину промокоды. Не забудьте подписаться на мой личный телеграм-канал, там много всего интересного. И из путешествий тоже. Резюмирую, Z-Blade Arias 2 интересные прочные смарт-часы. Они имеют стандартный набор функций, стильный дизайн и довольно неплохо работающую систему. За подобную цену это отличный вариант. Но, как по мне, они больше подойдут для подростков, нежели для мужчин. Хотя они удобные. Всем, кто посмотрел ролик, огромное спасибо. Кто оставит комментарий, 2 раза спасибо. Из 5 слов 3. Вы помогаете проекту. Девайсу однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.